ГСП онлайн. Городские новости сейчас. Среда, 14:05. Гуманитарно-педагогический лицей. Председатель комиссии Общественной палаты России Игорь Шпектор проводит встречу с ухтинскими педагогами. Цель – выявить проблемы и найти пути их решения. Игорь Леонидович в качестве примера приводит Магадан, где после его визита сдвинулся с мертвой точки вопрос об очистных сооружениях. За короткое время было найдено 110 миллионов рублей. Как оказалось, в нашем городе есть не менее острые вопросы. Один из них – нехватка учителей. Единственным разрешением проблемы чиновник называет предоставление специалистам жилья. Вы знаете, что существует фонд реформирования ЖКХ? Знаем. Кто командует там? Кто командует, не знаем. Вот я и говорю, что не владеете вопросом. Когда человек знает, то он знает размер обуви у того, который командует. И привозит туфли в подарок. Новый вопрос о пожарном надзоре. Педагоги говорят, что требования МЧС слишком часто меняются. 2 года назад в 16-й школе были поставлены двери за 500 000 рублей. В этом году нормативы изменились. Вслед за этим пришлось менять и двери. В итоге минус 1,5 миллиона рублей из бюджета. Также директора просят разобраться с безопасностью школ. Ведь многие родители воспринимают сбор денег на охрану как поборы, а в образовательном бюджете не предусмотрены подобные траты. На каждую школу и детский сад требуется по 300 тысяч рублей. Игорь Шпектор приводит в пример одну из воркутинских школ, где на защиту детей тратятся в первую очередь самые заинтересованные люди – родители. Сначала сделали охранника, потом мы сделали еще карточки в 39-й школе. И все это родители накидывались, денег не было. То есть мы там подключили Единую Россию, они там дали немножко денег на эту систему, потом она загнулась и кончилась тем, что есть охрана, которая складчину содержит. Следующая проблема – противоречие интересов двух организаций – общеобразовательных учреждений и детской больницы. Сейчас школьные медсестры подчиняются здравоохранению. Из-за нехватки кадров они проводят в школе 2-3 часа. А по нормам Санпина медработник должен находиться в учреждении все время, пока там есть ученики или воспитанники. Игорь Шпектор берется за решение этого вопроса незамедлительно. Он звонит республиканскому министру образования Владимиру Шаркову. Для решения проблем со здравоохранением и пожарным надзором Игорь Шпектор попросил направить ему лично официальное письмо, чтобы он мог поднять эти вопросы на российском уровне. Чиновник выразил желание держать связь с директорами напрямую, поэтому продиктовал номер своего мобильного телефона.